Вчерашний шашлык наш обещанный. Вот мы приехали на пикник. Готовим шашлыки. Такой небольшой мангал у нас. Так что купили его. Стоит 900 тенге. Вообще недорого. И удобно. Разбирается, собирается. Сейчас вот приготовим первую партию. И попробуем, что получилось у нас. Вообще классно, вот мы на природе отдыхаем. Здесь речка, вон там дети наши играются. Там вон ребята еще молодые. Тоже приехали на природу, шашлык готовят. Такой мы уголь купили, готовый. Вот он стоит тоже 500 тенге. Зато удобно, ничего не собираешь, там дрова, доски искать. Ничего не надо, закинул. Все, готовишь спокойно. Там хорошо отдыхается сегодня. Ну, ребята сейчас приготовятся, и мы попробуем на вкус. Вот наш шашлык уже приготовился. Первая партия. Попробуйте. Здесь мама у нас дегустант. Как? На вкус? Очень вкусный, вкусный, мягкий такой. Сочный получился. Вот, а еще к нему пиво. Ну вот, ребята, приготовилось. Сейчас попробуем, что получилось. Ну, я думаю сам, что вкусно. Это мне? Ну, мягкое прям во рту тает. Приятно. Хорошая вещь. Теперь буду постоянно вот так мариновать. Классно. Все, до свидания, до следующего видео.